하나님 은혜 감사합니다. Господь, мы благодарим Тебя за Твою благодать. 예수 그리스도의 복음을 깊이 이해하게 하시니 너무나 감사를 드립니다. Очень благодарим за то, что мы глубоко познали тайну об Иисусе Христе. 복음 안에 자유하게 하시고 세상을 향하여 복음을 증거하는 전도자가 되게 하옵소서. Благослови, чтобы мы были благовестниками, которые имеют совершенную свободу во Иисусе Христе и свидетельствовали этому миру. 하나님이 주신 구원이 너무나 감사하여 예물 올려드립니다. Мы очень благодарны Тебе за спасение и приносим Тебе наши приношения. 기뻐 받아주시며 세계복음화 위하여 사용하여 주옵소서. Прими их с радостью и используй на всемирное проповедование и миссионерство. 예물 드린 손길들을 기억하사 하늘에 넘치는 복으로 채워 주옵소서. Помни каждую руку, дающую, и дай всякое небесное благословение. 예수님의 이름으로 기도드렸습니다. Именем Иисуса Христа молюсь. 네, 아멘. 누가복음 15장 18절에서 28절까지 말씀 보시겠습니다. Евангелие от Луки, 15 глава, с 18 по 20... Какой там стих? По 누가복음 28 стих. 15장 18절에서 28절 보시겠습니다. Это Новый Завет. Страница 85. 우리 한 목소리로 함께 보도록 하겠습니다. Все вместе прочитаем. 내가 일어나 아버지께 가서 이르기를 아버지 내가 하늘과 아버지께 죄를 지었사오니 지금부터는 아버지의 아들이라 일컬음을 감당하지 못하겠나이다. 나를 품꾼의 하나로 보소서 하리라 하고 이에 일어나서 아버지께로 돌아가니라. 아직도 거리가 먼데 아버지가 그를 보고 측은히 여겨 달려가 목을 안고 입을 맞추니 아들이 이르되 아버지 내가 하늘과 아버지께 죄를 지었사오니 지금부터는 아버지의 아들이라 일컬음을 감당하지 못하겠나이다 하나 아버지는 종들에게 이르되 제일 좋은 옷을 내어다가 입히고 손에 가락지를 끼우고 발에 신을 신기라. 그리고 살찐 송아지를 끌어다가 잡으라. 우리가 먹고 즐기자. 이 내 아들은 죽었다가 다시 살아났으며 내가 잃었다가 다시 얻었노라 하니 그들이 즐거워하더라. 맏아들은 밭에 있다가 돌아와 집에 가까이 왔을 때에 풍악과 춤추는 소리를 듣고 한 종을 불러 이 무슨 일인가 물은데 대답하되 당신의 동생이 돌아왔음에 당신의 아버지가 건강한 그를 다시 맞아들이게 되므로 인하여 살찐 송아지를 잡았나이다 하니 그가 노하여 들어가고자 하지 아니하거늘 아버지가 나와서 권한대. Заколол, откормливал теленка, потому что принял его здоровым. 오늘 읽은 성경 본문은 탕자 이야기죠. Вы знаете, сегодня Евангелие от Луки описывается о блудном сыне. 너무나 잘 아는 성경의 내용이죠. Это хорошо известное содержание. 오늘 이 탕자 이야기를 통해서 예수 그리스도의 복음을 우리가 마음속에 되새기는 시간이 되어야 되겠습니다. Сегодня через эту притчу мы должны глубоко посеять благую весть в наши сердца. 우리가 지지난주 또 지난주 율법 허와 율법 폐기론 이 두 가지에 대한 말씀을 나눴죠. Уже 2 недели подряд мы говорим о законе и о игнорировании закона. 성경은 우리가 율법을 강조하기도 하고 또한 그리스도의 은혜를 강조하기도 합니다. Библия делает акцент на законе, но также и акцентирует на Христе. 그런데 오늘 우리가 어떨 때는 율법을 강조하고 또 어떨 때는 은혜를 강조해야 되는지 좀 잘 알아야 되겠어요. Сегодня мы должны различать, поставить грань, когда мы должны акцентировать внимание на законе, а когда на благой вести. 담임 목사님은 오늘 그 부분에 대해서 이렇게 설명하셨어요. Сегодня главный пастырь сказал, 만약에 여러분이 다른 사람에게 해를 끼치는 입장이다. 그러면 율법주의자가 되라 이렇게 말씀하십니다. например, если вы приносите вред или ущерб другому человеку, тогда вы должны на себя смотреть со стороны призмы закона. 그러니까 여러분들이 뭔가 다른 사람을 힘들게 하고 아프게 하고 할 때는 철저하게 율법으로 나 자신을 바라보라는 겁니다. То есть, когда вы наносите ущерб или же страдание другому человеку, вы должны на себя смотреть через зеркало закона. 사람들이 보통 자기 자신에 대해서는 굉장히 관대하잖아요. Вы знаете, люди очень такие существа, которые не желают так поступать. 다른 사람이 지각하는 꼴은 못 봐. 왜 지각했어? 이러면서. И осуждают других людей. Например, если человек работает в компании, почему ты опоздал?
근데 나는 지각하면서도 아 오늘 뭐 차가 많이 막혔으니까 그럴 수 있지 이러면서 나 자신에게는 관대해요. Да, но и также ищут себе оправданий. Я сегодня опоздал, потому что были на дорогах пробки. 그러니까 나 자신에 대해서는 율법주의자가 되라 이렇게 말씀하십니다. Главный пастырь сказал, что мы, когда смотрим на себя, мы должны смотреть на себя как с призмы закона. 하지만 반대로 상대방에 대해서는 율법 폐기론자가 되라. Но и наоборот, когда, например, вы становитесь жертвой, тогда вы должны быть теми, кто игнорирует этот закон. 근데 우리는 사실 이게 반대일 때가 많아요. А у нас получается наоборот. 나 자신에 대해서는 율법 폐기론자가 되기 쉽습니다. Когда мы смотрим на себя, мы хотим иметь свободу и игнорируем закон. 근데 상대에 대해서는요, 완전히 율법의 눈으로 바라볼 때가 많아요. Но когда смотрим на другого человека, мы смотрим на него через призму закона, то есть осуждаем. 그래서 주님이 이렇게 말씀하시잖아요. 네 눈에 있는 들보는 보지 못하고 상대방의 눈에 있는 티는 본다 이렇게 И в 말씀하시잖아요. Библии говорится, да, что ты видишь бревно, сучок в глазе брата своего, а в своем глазу бревно не видишь. 그러니까 나 자신을 바라볼 때에는 철저하게 율법주의. Когда мы смотрим на себя, мы должны смотреть на себя через закон. 상대방을 바라볼 때는 철저하게 율법 폐기. Но когда мы смотрим на другого человека, мы должны игнорировать этот закон. 그래서 성경은 정죄하지 말라 이렇게 И в 말씀하십니다. Библии же сказано: не судите. 여러분 정죄가 무슨 의미인지 아세요? Вы знаете, что значит судить? 저 법원에서 당신은 유죄입니다 하고 이렇게 3번 땅 두드리는 거 그걸 정죄라고 해요. Вы знаете, что такое судить? Это когда на судилище судья говорит, что человек виновен и стучит своим молотком. 성경은요 판관은 하나님 한 분밖에 없다라고 이렇게 말씀하세요. А в Библии говорится, что судья только один. 그러니까 우리를 죄인이라고 칭할 수 있는 분은 하나님밖에 없다는 거예요. И никто не может нас судить, кроме Бога. 그러니까 우리가 서로를 죄인이라고 절대로 정죄해서는 안 된다는 겁니다. И значит, мы тоже не можем никого осуждать, что он грешный или безгрешный. 그 말은 내가 하나님이란 말과 똑같아요. Это значит, что я похож как на Бога. 하나님만이 정죄하실 수 있는데 내가 정죄하고 있다? 내가 하나님이라는 거예요. Почему? Потому что только Бог может быть судьей. Но когда мы осуждаем другого человека, мы приравниваем себя к Богу. 그래서 성경은 정죄하지 말라. Поэтому Библия говорит: не судите. 즉 다른 사람을 바라볼 때는 철저하게 율법 폐기론자가 되라는 А 것입니다. когда мы смотрим на других людей, мы должны игнорировать этот закон. 그리고 우리는 항상 예수 그리스도 안에서 은혜를 누리는 사람들이 돼야 И мы 된다. должны быть теми, кто наслаждается благодатью во Иисусе Христе. 율법으로도 나를 살릴 수 없어요. Мы не можем себя спасти ни законом, 그냥 용서하는 것으로도 사람 살릴 수 없어요. и не можем спасти людей только тем, что мы их прощаем. 서로 그냥 사랑하는 것으로도 사람을 살릴 수는 И 없어요. даже если мы любим друг друга, этим тоже нельзя спасти человека. 그리스도의 은혜가 임하지 않으면 살아나지 않습니다. Если не сойдет благодать Божья, ничего нельзя оживить. 그래서 정죄도 사람을 죽이는 것이요. И осуждение убивает человека. 사랑으로도 살릴 수 없는 것이요. И человека нельзя спасти любовью. 오직 그리스도의 은혜로만 가능하다는 것입니다. Это возможно только благодатью Божией. 오늘 여기 성경 본문에도 보니까요. 이 3가지가 나와 있어요. Сегодня вот Евангелие от Луки описывает вот эти 3 момента. 이 탕자에게는요. 형이 있었던 것 같아요. Вот у блудного сына был брат. 근데 이 탕자가 돌아왔다는 소식을 들으면 형으로서 기뻐해야 되잖아요. На самом деле, если брат услышал о том, что вернулся блудный сын, он как брат должен радоваться, но... 근데 28절에 보니까 그가 노하여 이렇게 돼 있습니다. Но в 28 стихе говорится: он осердился. 화딱지가 난 거예요, 한마디로. То есть он осерчал. 왜냐니까 뭐 이유는 있습니다. Наверное, есть на это причина. 나는 아버지를 떠난 적도 없고 То есть со стороны брата. Он не покинул дом отца, 열심히 일도 하고 он усердно работал, 아버지 말도 잘 듣고 слушался хорошо своего отца.
그런데 나를 위해서는 쬐끄만 돼지 한 마리도 안 잡아주시더니 Но ради меня такого не принес, не заколол в жертву даже маленького поросенка. 저 방탕한 동생놈은 А вот этот блудный сын, 아버지 돈 들고 튀었다가 который убежал с деньгами отца, 다 잃어버리고 все их растранжирил 그 다음에 돌아왔더니 잔치가 벌어진 거예요. и вернулся ни с чем, и отец для него устроил целый пир. 화딱지 на겠어요, 안 на겠어요? Как вы думаете, это будет приятно брату или нет? Конечно, нет. 인간적으로 볼 때는 화딱지 날만 하죠. Конечно, если смотреть с человеческой точки зрения, у каждого появился бы вот этот гнев. 그러니까 보니까 이 형은요, 뭔가 율법으로 가득 찼어요. Но это говорится о том, что этот брат, он был полностью повязан с законом. 나는 다 잘 지켜 행하고 다 잘 했는데 저 못된 놈을 더 이뻐하니까 이게 마음에 안 드는 거예요. То есть почему? Потому что он жил в доме отца, слушался его, не нарушил закон, а пришел блудный сын, и он для него пир устроил. 그러니까 이 형님이라고 하는 사람은 철저한 율법주의자인 거죠. И если посмотреть, этот брат, он был полностью повязан законом. 반대로 동생은 어떻습니까? Но если посмотреть на этого блудного сына, что с ним тогда? 이 동생은 아버지 돈 가지고 나갔었잖아요, 집을. Ведь он взял деньги отца и покинул его дом. 막 허랑방탕하게 다 쓴 겁니다. 부어라 마셔라 한 겁니다. И жил в свое удовольствие. Пей, веселись и гуляй. 완전 방탕한 삶을 산 거죠. То есть пришел к совершенному разрушению. Жил, как хотел. 율법? 아, 난 그런 건 모르겠고 부어라 마셔라 하고 논 겁니다. И вот он говорит, закон, он мне нипочем. Я хочу, как я живу. 심지어 나중에 돈 다 잃어버리고 난 다음에는요, 돼지 우리로 들어가요. И после того, как потерял все деньги, он стал жить в свинарнике. 근데 이스라엘에서는요, 돼지는 굉장히 부정한 동물입니다. Но вы знаете, что у израильского народа свинья считается нечестивым животным. 그래서 이스라엘 사람들은요, 돼지를 키우지 않아요. И поэтому в Израиле они не выращивают свиней. 돼지는 누가 키우냐? 이스라엘 땅에 사는 이방인들이 키웁니다. Тогда кто выращивает свинину? Выращивают свиней иностранцы, которые проживают в Израиле. 그러니까 돼지를 키우고 돼지를 가까이 하는 것 자체가 이스라엘은 율법으로 금기시 돼 있어요. Почему? Потому что для израильского народа свинья по закону считается нечестивым животным. 사도행전에 보면은 베드로가 고넬료를 만나기 전에 하나님이 고넬료에게 돼지를 주면서 먹으라 하시잖아요. То есть, если посмотреть Деяния, прежде чем Петр встретился с Корнелием, Иисус дает этому Корнелию свинину. 그때 베드로가 뭐라 그러냐면 이거 부정한데 왜 먹으라 하십니까? 이렇게 И тогда 말하거든요. Петр говорит Иисусу, почему вы подаете свинину, ведь это же нечестивое животное. 이스라엘 사람이라면 절대로 돼지우리 들어가지 않습니다. То есть, если это коренной израильтянин, он никогда не прикоснется к свинине и не зайдет в этот свинарник. 근데 이 동생은요, 들어가는 것뿐만이 아니고 거기에 머물러 있으면서 돼지 음식을 뺏어 먹었어요. Но что произошло с этим блудным сыном? Он не только жил в этом свинарнике, но и кушал то, что едят вот эти свиньи. 그러니까 형은 완전 율법주의자. Его брат, он совершенный законник. 동생은 아예 율법은 생각도 안 하는 사람이었던 거예요. А блудный сын, он игнорировал закон. 근데 그럴 때 우리에게 은혜 베푸는 분이 계셨다는 겁니다. Но вот в этих двух ситуациях был тот, кто дал нам благодать Божью. 그분이 바로 누구죠? 아버지. Это кто? Это Отец. 하나님은 이 형도 동생도 다 품으셨어요. То есть Господь, Он любит и брата, и братишку. 하나님의 은혜로. По благодати Божьей. 그 동생이 돌아왔을 때는요, 너는 내 아들이다 하고 맞아주셨어요. И когда вернулся блудный сын, отец обнял его и сказал, ты мой сын. 그리고 화딱지 난 형을 위로해 주셔요. Но и брата, который осердился, отец вышел и звал его, то есть он дал ему утешение. 그래서 예수 그리스도 안에 있는 은혜가 아니고서는 살릴 수 없는 겁니다. И поэтому, если не благодать Божья, нельзя спасти никого, ни себя, ни другого. 그리스도의 은혜 가운데 있다면 다 살릴 수 있는 겁니다. Но если человек находится в благодати Божьей, то он может спасти и брата,
и блудного сына. 보통 이 교회 안에서 율법주의자들을요, 염소라고 표현해 놓으셨어요. Если посмотреть, вот, например, верующих в церкви олицетворяют как козлы. 이 염소는 특징이 뭐냐? 들이받는 걸 좋아해요. Почему? Потому что козлы, они же рогатые и любят бодаться. 다 들이받아 그냥. То есть они всех и все бодают на своем пути. 똑바로 살아! 팍! Говорят, встань правильно, и раз рогами бодают. 왜 지각했어? 팍! Почему опоздал? Это тоже бодают. 예배 시간에 왜 떠들어? 팍! Почему на служении разговариваешь? Опять бодают. 그래서 이 염소는 보통 이 율법주의와 관련돼서 표현이 많이 돼요. Да. Ну вот и поэтому вот этих козлов олицетворяют с законниками. 반대로 율법 폐기론자, 돼지로 표현됩니다. Но 오늘. если посмотреть на тех, кто игнорирует закон, их олицетворяют с свиньями. 근데 오늘 누가복음 15장에 보면은요. 이 아버지와 관련된 동물 하나 나와요. Но если посмотреть Евангелие от Луки, есть животное, которое имеет отношение к отцу. 소를 잡았다 이렇게 돼 있어요. Здесь говорится, что заколол теленка, да? То есть корову. 굉장히 중요한 말입니다. Это очень важное слово, значение. 잡았다는 것은 죽였다는 것이고 피 흘렸다는 것입니다. То есть заколол, это значит, что убил и пролил его кровь. 그래서 하나님께서 저와 여러분들을 위해서도요. 저 천국 잔치를 위해서 양을 한 마리 잡으신 거예요. То есть и Бог ради нас, для того, чтобы устроить пир на небесах, заколол одну овцу. 이 동생이 돌아왔을 때 소를 잡아서 잔치를 벌이신 것처럼 하나님께서는 저와 여러분들을 위해서도 잔치를 마련하신 거예요. То есть подобно тому, как вернулся блудный сын и был заколот вот этот теленок и устроен пир, точно так же Бог и для нас заколол овцу и устроил пир на небесах. 그리고 그 잔치를 위해서 하나님은 어린 양 한 마리를 잡으신 겁니다. И ради того, чтобы устроить этот пир, он заколол агнца. 요한복음 1장 21절에 보니까 이런 말씀이 나와요. Иоанна 1:21 говорится: 보라 세상 죄를 지고 가는 하나님의 어린 양이로다. Вот смотри, агнец Божий, который берет на себя грехи всего мира. 그러니까 예수님이 여기 이 소처럼 십자가에서 죽임당하신 겁니다. То есть Иисус, он был распят на кресте, подобно тому, как вот этот теленок был заколот ради блудного сына. 그 그리스도의 죽으심으로 인하여 우리가 구원받고 И через вот распятие Иисуса мы получили спасение. 아버지와 함께 천국 잔치에 들어가게 되는 겁니다. И через это распятие мы вошли на Божий пир. 그러니 성경은요, 이 율법도 이야기하시고 율법을 폐기한 방탕도 이야기하시면서 가장 중요한 그리스도의 은혜를 우리에게 보여주신다는 사실. Библия описывает о законе, о том, что есть момент, где можно игнорировать закон, но самое главное описывает о благодати Божьей. 그래서요, 우리에게 가장 중요한 것은 뭐냐? 날마다 하나님께로 돌아가야 된다는 것입니다. Самое главное это то, что мы должны каждый день возвращаться к Богу. 우린 이걸 뭐라고 하냐면 회개라고 합니다. И мы говорим это покаяние. 하나님은 항상 우리를 기다리세요. Ведь Бог, Он всегда ждет нас. 용서할 준비가 돼 있으세요. Он готов нам все простить. 우리를 사랑하십니다. Он любит нас. 그래서 저와 여러분들 안에 죄악이 있다면 하나님께로 돌아가면 됩니다. И если в нас есть грех, нам достаточно возвернуться к Богу в покаянии. 율법주의자들은요, 죄 짓지 마 이렇게 가르칩니다. Ведь закон и законники говорят, не греши. 그리고 죄 지은 자를 정죄합니다. 너 죄인이야 이러면서. И осуждает того, кто согрешил, говорят, ты грешный. 주님은 나도 너를 정죄하지 않겠다 이렇게 말씀하세요. Но в Библии говорится, и я не осуждаю тебя. 왜요? 용서하시고 사랑하시기 때문에. Почему? Потому что Бог прощает и любит. 그래서 우리 안에 죄악이 있다. 회개함으로 하나님께 돌아가면 И 됩니다. если у нас есть грех,
нам нужно покаяться и вернуться к Богу. 율법 폐기론자들은요, 죄 줘도 돼, 괜찮아 이렇게 Но 말합니다. если посмотреть, верующие, которые игнорируют закон, они говорят, все закончилось, как хотим, так и живем. 그게 누리는 거야 이렇게 말합니다. Это и есть свобода и наслаждение. 자, 한 잔 받아. Да, наливают один стакан за другим 위하여. и кричат, давай. 전도하자. 술 마시면서 Вот так 전도하자. вот пьют и говорят, давай за проповедование. 율법 폐기론자들. То есть это люди, которые совершенно игнорируют закон. 우리는 율법주의도 아니고 율법 폐기론자도 아닙니다. Мы не относимся ни к законникам, ни тем, кто игнорирует закон. 예수 그리스도의 언약과 그 은혜 가운데 거하는 사람들입니다. Мы те, кто находимся в благодати Божией во Иисусе Христе. 우리 안에 죄악된 모습이 있다? 회개함으로 하나님께 돌아가면 됩니다. Если мы согрешили, нам нужно покаяться и вернуться к Богу. 근데 이게 왜 중요한지 지금부터 설명드릴 거예요. Я скажу сейчас, почему вот это покаяние очень важный момент. 로마서 8장 2절에 보면 이렇게 말씀하세요. Римлянам 8:2 говорится, 죄와 사망의 법, 요걸 말씀하십니다. там говорится, что есть закон греха и смерти. 골로새서 1장 13절은 또 이렇게 말씀하세요. Колоссянам 1:13 говорится, 흑암의 권세라고 말씀하세요. там говорится власть тьмы. 하나님이 저와 여러분들을 무엇으로부터 구원하셨냐면 죄와 사망의 법으로부터 구원하셨어요. От чего же Бог нас спас? Он нас спас от закона греха и смерти. 이 말은 뭐냐면요. 여러분들은 더 이상 죄 때문에 하나님 앞에 심판받지 못한다는 겁니다. Это значит, что мы теперь, живя на этой земле греша, не получим суд Божий. 죄 때문에 지옥 갈 일이 없어졌다는 거예요. Это значит, что даже если мы грешим, но несмотря на это, мы уже не пойдем в ад. 근데 문제는 뭐냐? 죄는 여전히 이 땅 가운데 존재하고 있다는 거예요. Но самый главный факт в том, что живя на этой земле, этот грех существует. 죄의 권세, 죄의 유혹은 여전히 남아 있다는 겁니다. До сих пор есть это слово грех и есть искушение от греха. 우리가 죄 때문에 심판받지는 못하지만 죄는 여전히 이 땅 가운데 남아 있다는 거. То есть мы, конечно, не получим осуждение за наши грехи, но живя на этой земле, грех этот есть. 또한 우리는 흑암의 권세로부터 해방된 것입니다. И также мы получили свободу от сил тьмы, от его власти, но 하지만 사단과 흑암은 주님 재림하시는 그 날까지 활동합니다. Но вы знаете, что вот этот сатана и силы тьмы, они действуют до пришествия Иисуса. 그러니까 흑암이 사라진 게 아니에요, 여러분들. Несмотря на то, что мы получили спасение, это не значит, что силы тьмы совсем пропали. 사단이 사라진 게 아니에요. Это не значит, что сатаны нет. 죄가 사라진 게 아니에요. Это не значит, что и греха нет. 죄에 사로잡혀 있던 그 상태에서 빠져나온 겁니다. Мы, конечно, получили свободу от вот этого состояния греха, но 사탄에게 사로잡혀 있던 그 상태에서 빠져나온 겁니다. также мы получили свободу от плена сатаны, но он есть. 그러니까 여전히 죄와 흑암은 이 땅에서 성도들을 계속해서 유혹하고 속이고 있다는 거예요. И это значит, что вот этот грех и сатана, он искушает верующих, и он действует на земле. 그래서 우리가 이 땅 살아가는 동안에 죄악의 유혹 속에 살아가고 흑암의 역사 속에 살아가는 거예요. И мы, живя на этой земле, все-таки подвержены вот этому греху и силам тьмы. 그러다 보면은요, 우리가 죄악 가운데 빠질 때도 있어요. И именно поэтому мы попадаем под грех, под влияние этого греха. 뭐 목사라고 다르겠습니까? 똑같습니다. Это относится и к пастырам. 어저께 그 사역 가는 길에 운전하고 가는데 옆에서 어떤 차가 갑자기 콱 끼들어가지고 사고가 날 뻔한 거예요. Вчера, значит, ехал на служение, по дороге меня подрезала машина, чуть не попал в аварию.
화딱지가 확 나더라고요. Ну, конечно, рассердился. 그래도 저는 목사니까 이렇게 말해야 되겠죠. Так как я пастор, я должен, по сути, сказать. 아이고 저분이 많이 바쁘셨나 보다. Я должен, улыбаясь, сказать, ну, наверное, этот человек очень торопился. 절대 그렇게 안 나와요. Но, знаете, в такой ситуации такие слова не выходят. 창문 열고 한마디 하고 싶더라니까. Я так рассердился, хотела открыть окно и сказать этому человеку неприятности. 온갖 나쁜 말들이 머릿속에 가득 И в 차더라고요. голове в этот момент, да, не появлялись хорошие слова, а только плохие. 야, 그래서 막 나오고 싶어. Я готов был вообще разнести просто этого человека. 뭐 목사라고 다르겠습니까? 똑같이. Почему? Потому что пастырь точно такой же человек. 성경에 예수님 말씀하세요. 형제를 미워하는 마음만 가져도 죽인 것이다. В Библии же говорится, даже если ты подумал об ненависти к брату, считай, ты его убил, то есть ты уже убийца. 저는요 어젯밤에 한 남자를 죽인 겁니다. 그럼. Вот вчера ночью я, наверное, убил вот этого мужчину одного. 우리가 어떻게 죄로부터 자유로울 수 있겠습니까? Но как же мы можем быть совершенно свободны от греха? 우린 연약하잖아요. Мы же слабые и немощные. 하지만 하나님은 은혜의 하나님이라는 사실. Но Бог есть Бог благодати. 끝까지 참으시고 끝까지 용서하시고 끝까지 사랑하신다는 사실. Он нас до конца любит, ждет и прощает. 우리를 위하여 자기 아들을 아끼지 아니하신 하나님이 우리를 끝까지 사랑하시죠. Бог, который ради нас не пожалел своего Сына единственного, вот так Он проявляет к нам свою любовь. 그래서 성도는 율법화에도 빠지면 안 되고 Поэтому верующий не должен быть ни законником, 율법 폐기론에도 빠지면 ни 안 тем, 되고 кто игнорирует закон. 세 번째 성도의 가장 중요한 영적 싸움 바로 회개다 이렇게 말씀하셨습니다. И самое главное, духовная война и победа – это покаяние. 여러분들 하나님 앞에 날마다 회개함으로 나아오십시오. Каждый день каяться перед Богом и приходите к Нему. 또 그 회개의 가장 중요한 방법은 뭐냐? 예수 그리스도를 바라보는 것입니다. И вот это покаяние и способ возвернуться к Богу – это взирать на Христа. 여러분, 우리가 하나님께로 돌아가는 거잖아요, 회개가. Ведь вот это покаяние дает нам путь возвратиться к Богу. 근데 디모데전서 2장 5절에 보니까 이런 말씀이 나와요. 1 Тимофея 2:5 говорится, 하나님이 한 분이시요. Бог один. Да. 하나님과 사람 사이에 중보자도 한 분이시니. И между Богом и человеком ходатай тоже один. 곧 사람이신 예수라 이렇게 되어 있습니다. Говорится, что это есть Иисус, который есть человек, 100% человек. 그래서 하나님께로 나아갈 때 가장 중요한 것은 그리스도 예수를 통하는 것입니다. Поэтому, когда мы идем к Богу, мы идем к Нему через Иисуса Христа. 이 하나님이 주신 5개의 제사 규례가 있어요. Есть, значит, 5 праздников жертвоприношения. 거기 보면 속죄제라는 게 있고요. Там есть прощение за грех, 화목제라는 게 있어요. приношение примирения. 근데 이 두 가지는요, 다 짐승을 잡아 죽이게 돼 있어요. И вот эти два обряда выполняются посредством пролития крови животного. 즉 우리의 죄를 용서받고 하나님께로 가는 유일한 방법. Единственный способ получить прощение грехам и идти к Богу, 하나님과 화목해 하는 유일한 방법. единственный способ примириться человеку с Богом, 짐승을 잡아 피 흘리는 거라는 겁니다. это пролитие крови животного. 그래서 회개에서 가장 중요한 것은 중보자 대신 그리스도 예수를 바라보는 것입니다. Поэтому в покаянии самое главное, мы взираем на Иисуса, который есть ходатай наш перед Богом. 정죄도 마시고 Не осуждайте 방탕한 인생도 버리시고 и не живите беспорядочной, хаотичной жизнью. 예수 그리스도의 언약만 붙잡는 우리 귀한 러시아 성도님들 되시기 바랍니다. Я желаю, чтобы мы были драгоценными верующими, которые держатся только завета Иисуса. 우리 옆에 있는 분들과 한번 인사합시다. Поприветствуем друг друга.
오직 예수만 붙잡읍시다. Давайте держаться только за Христом. Давайте держаться только за Христом. 똘까 그리스도. Только за Христом. 제가 한번 기도하고 말씀 마치겠습니다. Помолюсь. 사랑의 하나님 은혜 감사합니다. Любящий Бог, благодарим Тебя за Твою благодать. 오직 예수의 언약만 붙잡게 하옵소서. Помоги нам держаться только завета об Иисусе. 하나님의 은혜만 바라보게 하옵소서. Дай нам взирать на Твою благодать. 이제는 우리 주 예수 그리스도의 А сейчас 은혜와 благодать Господа нашего Иисуса Христа 하나님의 사랑과 и бесконечного Бога Отца нашего, 성령의 인도하심이 общение и водительство Святого Духа. 오직 예수의 언약만을 붙잡고 하나님 바라보기를 원하는 모든 성도님들 머리 위에 Над народом Божьим, который желает держаться только завета об Иисусе Христе. 그 가정, 후대, 산업 위에 Над нашими семьями, бизнесом, местами работ и потомками 이제로부터 영원까지 항상 함께 계실지어다. пребудут отныне и во веки веков. 아멘. 감사합니다. 예배 마쳤습니다.